Дружко, каравай крае, дружко, каравай крае. Сегодня программа «Каравай» познакомит с традициями марийского народа. Мы находимся в гостях в деревне Улесьял. Ее жители знают в совершенстве не только марийский язык, но и русский и татарский. Салам лиже! Салам лиже! Салам лиже! Yoçavlakta çimetinden zannet işte Mari Dili kötü gayet. Kula abara marlaş güzeliyor. Bana ne yapacak? Kurçak. Mari kurçak dene palamina vedi. Aysta tulan limon puena. Mugay Mari limon parayda? Daşa dedi mena ruşlum ye. Aysta meşketalanda olim. Aysta ayvika limon pistena. Ali salika. Алиса. Salika ili ayvikam. Aysta muayım pistena. Салика. Salika. Tidi üdürün limşirliğiş. Salika. Aysta çana problem. Салика. Motor mu ve? Motor? Ye. Motor. Yeme motor Mari lim. Познакомила детей с марийской куклой. Имя дали ей Салика. У нас разновозрастная группа, но мы работаем по подгруппам. На занятия ходим по подгруппам. Одна группа подготовительная и вторая младшая. Это у нас одна группа. И другая подгруппа старшая и средняя. Со средней занимается у нас другой воспитатель, Ермолаева Таисия Анатольевна. А со старшими подготовительными работаю я. Но занятия проводим на русском языке, а в режимные моменты говорим на марийском языке. Очень много родного языка, да, звучит на самом деле? Да, потому что у нас деревня чисто марийская, но есть смешанные семьи, но они тоже все разговаривают на марийском языке. А правда, что у вас, большинство из вас знает и татарский, и марийский, и русский? В деревне знают, потому что работают среди татар и муртов, а в школу, они в Ципинскую школу ходят тоже дети. У нас тоже там и марийцы есть, и татары, и удмурты есть. Но они тоже понимают и разговаривают на татарском языке. Olmasat kayılma, saskala kuskuna, maliza todu zakşiyasa, vaşkelsen ilena. Пырыс, мама штет, адакат маленький ед, канал тем да омыште, коляша мычем кучем. Над землей туман клубится, сквозь туман плывет рассвет. Осенью рыжая лисица красит листья в рыжий свет. Но мы проводим и праздники, но вот у нас Уярня очень... Могу сказать, что здорово проводится. Мы на горке и катаемся, и блины печем, и чучело сжигаем. Но интересно проходит. И у нас и этот Кугечи, Пасха тоже, мы по деревне дети ходят в основном с утра. Рождество, уже это вечером уже ходят тоже ряженые такие красивые. Все
В Улисьяле 2 улицы. Средняя и начальная школа, детский сад, клуб. Жители деревни 286 марийцев и 1 татарин. Они живут дружно, владеют как родным языком, так и татарским и русским. Здесь, наверное, народ больше ценит родной язык, чем в Марийской. У меня почему-то такое чувство. Здесь больше интерес к родному творчеству. Не то, что к литературному языку. Литературный язык очень сложный, а здесь свой диалект. А вот к народному творчеству, к культуре, я думаю, что здесь более бережно относятся. Но литературный язык учить труднее здесь. Свой диалект, он все равно сказывается. Вначале даже, наверное, меня плохо понимали. Из татарского языка заимствований очень много здесь. Очень много. Ну и потом, наверное, по сравнению вот с марийским, граница вроде бы, все равно есть отличие чем-то. Не только татарское взаимствование, так, не знаю, может быть, это из старины пришли какие-то слова, не знаю, исторические, наверное. Сейчас марийского уроков-то меньше, поэтому все равно труднее, материал объемный. Я опять повторяю, что литературный язык, он очень трудный. Чтобы до конца освоили, конечно, побольше надо заниматься, поэтому занимаемся. Собираем то, что характерно Улисьялу. Вот пословицы собираем таким образом, то, что какие пословицы. Пушенье ланинерта, но это, видите, начало здесь, а конец у меня уже на другой странице. Это они как бы сами дополняют. Айдеми лан, то есть дерево к дереву прислоняется, а человек все-таки ищет помощь у человека. Вот такая пословица. Собираем загадки. Опять-таки то, что характерно этой местности. На марийском языке там есть и старинные. Дальше это приметы народные. То же самое, то, что какие приметы здесь смотрят, следят за природой. То, что замечали, вот собираем вместе, наклеиваем. Дальше то, что марийские сказки, но тут марийских больше литературные, здесь еще не успели собрать. Мы очень много внимания уделяем своим марийским танцам. Мы в субботу такой концерт ставили. Наши дети и по-марийски пляшут, поют. То, что мы сегодня вам показали в садике, в детском саду, также танцуют наши дети, которые учатся в начальных классах. Деревня Улисьял Балтасинского района находится в соседстве с удмуртскими, татарскими, кряшно-удмуртскими селениями. Марийская деревня Улисьял интересна своей историей. То, что на месте нашей деревни в далеком прошлом стоял хвойный лес. Этот лес вырубили, я думаю, от этого леса, наверное, дом строили для сруба.
от хвойных деревьев остается же хвоя. И вот это улис, это в переводе означает хвоя, а ял это деревня. Это как бы хвойная деревня, вот первые значения этой деревни. Смысл, да? Вот? Да, улис ял. А есть еще одна версия, да? Еще есть другая версия. По преданию, далекие предки ее жителей прежде обитали в деревне Таштаялкарем, что находится в современном Паранигинском районе Мариэл. Но рядом с ними поселилась ведьма Овда, которая прокляла деревню и сделала так, чтобы у населяющих ее людей не рождались дети. Жителям ничего не оставалось, как искать новое место среди оврагов и лесов. Так и возникло на территории современного Татарстана поселение, названное Улишил-Ял, что в переводе с марийского означает «новая состоявшаяся деревня». А это местная знаменитость Виктор Федоров. Летом он тракторист, а зимой гармонист. В семье Федоровых организован ансамбль. Супруга Виктора, Лада Аркадьевна, трое их сыновей и глава семейства стали бессменными участниками всевозможных фестивалей народного творчества. Ну, как сказать, ансамбль у нас существует с 1987 года. Первый, кто возглавил этот ансамбль, был Кугергин Анатолий Петрович. Но дальше продолжилось уже это, как сказать, передается с поколения в поколение. Ну, частушки, в основном наши частушки про деревенскую жизнь, про деревню, про свой родной язык, который это у нас не забывается с детского сада. Песни, вот у нашей деревни есть своя песня, вот чисто своя песня, вот наши вот старшие поколения, они споют эти песни. Ну, мы тоже стараемся не забывать свой язык, свою культуру, свою национальность. И вот стараемся вот работать с молодежью, с детьми на эту тему. Ну, хочется, чтобы не забывались дальше вот традиции, и поэтому стараемся вот коллектив обновить, побольше вот обновлений. Ну, сейчас знаете сами, наверное, проблема вот интернет. Вот не хотелось бы, чтобы дети сидели перед телевизором, перед интернетом, лучше вот в клубе плясали. Этот музей организован в 1992 году. Мы тогда просто начали старинные вещи собирать. Кто где, у кого что есть, кто где что найдет уж. Из этого у нас получился вот такой музей. Тут чего только нету. Вот музей для чего нужен? Музей нужен при школе. Музей – это очень хорошо. Вот, допустим, на уроке литературного чтения или родного языка, там на литературном чтении на марийском языке изучали что-то. И не знают дети. Давайте пойдем в музей, посмотрим. И они сами укажут, вот это, наверное, вот это очень хорошо. Это тагана называется, это для муки. Это тоже эти бочки, сюда наливали квас, пура. Раньше, вот. А вот эти круги эти, это когда вот раньше ведь хлеб пекли, вот, значит, пару готовили, потом вот хлеб на этот круг положили, пока поднимется, потом специальной лопаточкой, значит, топили печку, потом все это почистили, убрали угли, подмели,
а потом специальная лопаточка есть. Вот этой лопаточкой осторожно положили хлеб вот на лопаточку отсюда и в печку. Вот это из орва. Раньше вот как дети родились, через несколько дней уже ведь матери на работу ходили. Вот сюда положили, значит, ребенка и на работу. У кого дома старшие дети есть, дома оставили. Как ребенок начнет плакать, все уже на это из орва вот, повезут к матери. Мать накормит и обратно идут. Вот так. А вот эта люлька, вот это очень интересно. Вот эту люльку папа наш делал. Вот на этой люльке меня качали. Меня качали на этой люльке, да? Потом моего сына и внука еще. С этой штукой папа у нас ходил в лес. Наденет на плечи, пойдет в лес и грузит, соберет грибы и обратно домой. Очень удобно. Лаче называется, по-марийски лаче, так? А по-русски короб. Ну, как в сказке «Маша-медведь», только у них чуть другой формы. А вот это чолпа называется, чолпа. Это когда вот картошку варили в котле, в бане, потом вот с этой штукой вынимали картошку. Чолпа. Вара унамна тоша шут таше кастайна мариватена шинжа што унаман мовара тоно вот шутто бучалтемен де чла жамдырешиндена кучкажат жамдыренам коголмачтенам китпашамштенам ман ой кутрен келшен унада эше туке улут ой толут пурса шуртум шудырем Göre Pureșița, eram za motorul gnașița. Mai bine ce avem de tine? Șeci. Oi. Ai sta, chit pașa la tringosa, dele. Da, chit pașa la da. Haide. Șurtem sau șurtem. Это у нас называется посиделки. Раньше вот наш народ очень трудолюбивый, все рукоделием очень занимались. Вот они один день у одного, второй на следующий день у другого, так по домам ходили и рукодельничали. Вот ко мне тоже сегодня подружки мои пришли, кто что делает, кто придет, кто вышивает. Вот и во время этого, ну как рукодельничали, когда мы пели песни на своем языке, о друзьях. Зимой вот вечера длинные,
Вот поэтому зимой рукоделием занимались. Раньше еще, когда вот света не было, лучиной сидели, специально лучину готовили. Каждый, у кого вот сегодня должны собираться, тот много-много наготовит, и при лучине вот этим делом занимались. Ну, конечно, на глаза это влияло, но все вот что делали. Вышивали вон, платье вышивали, шили, кто что делал. Kurен shitsa motorun gna teve pere beçmat shtenam kovolumat shtenam kongemat rukiyaremat samovar shte çaymat şolun şinja taşı erde nerak könelin bir şap çöttür şenan tebe muğay kovolum ştenan türlü kovolum ştenan kovolumat ştenan keşe kovolumat ştenan yoşkaşmel kovolumat ştenan şlaşte kovet odenat ştenan da kavaşmat ştenan shitsa aysta Arande, aista. Koitsa on ampla. Ne luda. Aista. Paten kultina unamurum. У нас ничего не забывается, у нас все сохраняется. Народ у нас очень простой, скромный очень. В фольклоре могут петь все, потому что фольклор – это некое движение. Эти люди, порой не обладая певческим голосом, просто поют. Народные песни, как правило, очень длинные, по 12-15 куплетов. А все потому, что во времена, когда не было телевизоров, люди веселили себя сами. Дрова